Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода самая обычная, летняя, солнечная, ничего особенного, жарко. На моем градуснике сейчас плюс 27 градусов. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, такая, как обычно. Отдаленно иногда что-то слышно, сирена включается, но все в городе стабильно, все спокойно. Все продолжает работать, ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Сегодня занималась своими обычными делами, теми, которыми нужно заниматься каждый день. Не буду сегодня долго снимать видео. Немного я приболела, честно скажу. Поэтому все по-быстренькому. Сегодня, правда, испекла кекс в микроволновке за 3 минуты. Кому интересно, можете посмотреть дальше видео. Кекс получился очень вкусный, нежный, воздушный. Так что посмотрите. Краску для волос свою уже купила, буду перекрашивать. Конечно, вот так, если посмотреть, цвет неплохой, мне тоже очень нравится, но корни никуда не годятся. Они красные, светлее, чем все волосы, поэтому так не пойдет. Потихоньку движется. Ну, можно сказать, половину уже разрисовала. Ну, вот здесь вверху большие участки, если их закрасить, как раз половина картины. Да, красиво уже получается, конечно, но очень-очень сложно. Ничего, потихоньку как-то и разрисуется. Сегодня решила по-быстрому вспомнить рецепт из микроволновки. Буду делать кекс за 3 минуты. И вам покажу. Может, кому-то пригодится. Сейчас в эту жару духовку включать нереально. Можно использовать микроволновку, если захотелось чего-то сладенького. Вот в такую достаточно большую пиалу, пригодную для микроволновки, я разбила одно яйцо, всыпала маленькую щепотку соли. Добавляю сюда 4 столовые ложки кефира. Венчиком все хорошо перемешиваю. Всыпаю сюда 2 столовые ложки сахара и 2 столовые ложки вливаю растительного масла. Без запаха, естественно. Снова все перемешиваю. Дальше всыпаю 5 столовых ложек муки и чайную ложку разрыхлителя. Также венчиком теперь нужно все перемешать до однородности. Сюда я еще добавлю столовую ложку рубленого шоколада. Любого, хоть черного, хоть молочного. Все, снова перемешиваю. Шоколада можно и больше, можно и 2 ложки. Тесто готово. Смотрите, пиала должна быть достаточно вместительной. Тесто должно получиться примерно на половину ее объема. Отправляю в микроволновку под крышку, которая, знаете, специально для микроволновок есть, на 3 минуты. Мощность моей микроволновки 750 Вт. Все, кекс готов. Он такой мягкий, пружинит. Вот, смотрите. Может быть, кому-то понадобится еще полминутки. Смотрите по готовому уже виду кекса. Проверьте зубочисткой, спичкой. У меня он готов, я и так вижу. Готов за 3 минуты. Теперь нужно провести ножом по краю и перевернуть. Кекс получается небольшим,
понятное дело, но для двоих хватит. Немножко я его посыпала еще тертым шоколадом и полила абрикосовым джемом. Тот, который был у меня в наличии. Можно украсить чем угодно. Можно просто сахарной пудрой посыпать. Можно полить шоколадом. Можно любыми ягодами. Будет очень-очень вкусно. Сейчас я его разрежу и покажу, какая структура классная. Смотрите, это он еще горячий. Я просто хочу показать, какая пышная структура в этом кексе. Смотрите, он как пух. Красота. Как на скорую руку, по-быстренькому. Что-то к чаю. Идеальный вариант. Пробую. Супер, друзья. Вкусный, нежный, воздушный, не резиновый. Сразу говорю, знаете, есть иногда получается выпечка в микроволновке резиновая. Нет, он, можно сказать, такой же, как и из духовки. Очень вкусный, так что можете приготовить и попробовать. Вам понравится точно. Сегодня еще борщ сварила. Уже почти половины нет. Борщ совершенно без мяса. На растительном масле. С молодой капусточкой. Очень вкусный, классный. Всем нравится. А мясо, то есть не мясо, а крылышки я беру. Отвариваю их отдельно. Вот эту водичку, когда застывает, Андрей кушает. А крылышки идут к борщу или ко второму. И маме нравится, и мне нравится, и Андрею нормально. Ну, понятно, что крылышки я ему даю только к борщу. К другим блюдам бывает и котлеты, и мяско, и все остальное. Без борща у нас никак. День-два суп, и больше никто его не хочет. Как-то так. Бусечка, ты опять на том же месте. Моя девочка, жарко очень. Я включила ненадолго кондиционер, надо дверь закрывать, балконную. Ты слышишь? Красота моя. Мне нужно закрыть балконную дверь. Моя лялечка, моя такая хорошая. Бусечка, моя хорошая девочка. Давай, я тебя прошу отойти от балкона. Я закрою дверь балконную. Пожалуйста. Бусь. Давай как-то это сделаем. Давай. Надо дверь закрыть балконную. Бусь. Вставай. Вставай, моя девочка. Ну, вставай же. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем тишины, мирного неба. Всем всего самого-самого лучшего. Здоровья. Берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.